Мы бежали от города вдаль. Там шум, бетон, там вечный вокзал. Здесь тишина, как мягкий плед. И утро встречает нас в рассвет. Наш домик в деревне, под крышей из грез. Здесь пахнет малиной, здесь звонит овес. Я насажаю, Артем мастерит. Все это наш мир. Он в сердце звучит. Ого. Кто вас тут уже ждет? Ладно, Борис. А это Опасность. похоже на лапу, Борис. Находите лапу. Ладно, посмотри, тут кавалер приехал. Подожди, не открывай. Пускай не открыться. Смотри. Борис. Выходи, Бабка в Борис. шоке. Выходи. Ну чего они чувствуют, наверное, что что-то происходит. Не уходит. О, какой он большой. Смотри, кто там. Ого. Борис. Он боится этих котов. Борисик, будешь к нам на выходные приезжать. У нас будет весело. Он шипит на Не меня. страшно. Смотри, лапка. Так. Хозяин, иди, смотри, кто тут приехал. Я сейчас... Так. Пацанка сюда матроса. О, Он, походу, еще не понял ничего. Смотри, кто тут. не страшно. А он, наверное, матросский, но не шипит. А нет, руки шипит. Он шипит от страха. Он боится, он трусик. Он трусик. Все, дружится. А пацаны дружат. Пацаны. Пацаны подружились? А девочки? Смотри, внутри у него голова какая огромная. Прям ко мне, да? А я думала, что драка будет. У нас необычное начало серии с необычными гостями и с необычной закаткой. Всем привет, дорогие друзья! Вы попали на канал «Дела семейные» о жизни молодой семьи в деревне. Очень вкусно. Эта банка приехала с Пинска от бабы Нади. Привет тебе передаем. Она закатала чипсов сюда. Тут она Яблочный. сказала яблоки, груша. И она, на самом деле закатывает крышкой просто, потому что говорит, по-другому в городе не сохранить. Посъедает там моль, там, а так вот они такие свежие. Так пахнут. Очень много витаминов зимних. Целая 3-литровая банка от бабы. Вкусно тем? Очень. Папа, ты сам крутишь. Нашумевший тренд сейчас идет новогодний. Сделать леденец. Но он не получается. Он не скручивается так, как надо. Вот. Мы так смотрели, они такие красивые, типа леденцы есть. Но он у нас заламывается.
Я не знаю, другого магазина, ни в одном магазине чисто белого уже вот этого вот теплоизоляционного этого материала, который под полипропиленовой трубы нету. Вот это самый светлый, он такой немножко сероватый. Но мы, наверное, нашли выход. И вот так вот наполовину разрезаются. И мы сейчас их вот так вот плотно скрутим. Вот так вот. И скотчем проклеим. И потом попробуем скрутить. Ну что, ты спасешь меня с моим трендом? Я надеюсь. Расскажи, сколько ты магазинов объездил, чтобы 7. мне все купить. Нету нигде вот такой вот теплоизоляционной трубы. Белой. Это серая, это самая светлая была. Я думаю, что их скупили. Папа, а куда мне это приклеить? На елку. Давай приклеить. Это твое личное украшение. Сейчас снимаю. Папа, ты сказал мяч? С ума сходим. Вот мячик. Не, надо какой-нибудь не как красивый, маленький такой. Делаем. Мы уже сколько? 2 последних ролика, да, рассказываем, что все, мы подготовились к Новому году. Ну так еще не подготовил, мне еще много Мы идей. постоянно что-то делаем. Папа, вот. Да. О, супер. Он стеклянный. Давай. А, и все. Класс. Проще навес на хуторе сделать. Твои леденцы трендовые. Для создания тренда вам понадобится пару ингредиентов. Это трубка, скотч и муж. Из этого всего основного. Из этого всего основное это муж. Муж, да. Потому что надо было показать, как ты скручивала. Вот смотри, я что же делала? Тренд высмотрела. То, что надо сделать. Вот ты правильно Это говоришь, тоже. что высмотрела. И так получилось, что из тех 3 леденцов, которые мы хотели, получится 1. Потому что все не так красиво, как ты высмотрела. Ну, я На что самом сделала? деле. Показывает Ну, так. либо просто труб нету. Я еще тренды какие-нибудь Не посмотрю. смотри больше ничего. На этот год твои тренды закончились. Твой тренд это... А еще мы с тобой не делали, вот куда эти будут леденцы вставляться. Ну Это да. тоже может быть другая история. Нет, там попроще. Наверное. Привет. Привет. Буду рубиться в контрол. А знаешь, давай ты со мной пойдем смотреть Январское вёс. Не знаю. Посмотрим. Ну ладно. И мне тоже. Что ты делать будешь после того, как посмотрим? Пойду рубиться в компьютер. Гнаться за трендами очень сложно. Придумывают. Что вот так вот сидят, мужья и мучаются. Вы только показываете, о, какая красивая конфета у меня получилась сегодня. Посмотрите, какой
Трендовая конфета. Как я ее сделала? Для этого понадобится. И все это время муж сидит вот так вот с телефоном на заднем плане. Думает, да, она сама сделала, точно, да. У нас Это будет так целая Ей композиция. так легко это У нас было будет целая сделать. композиция. Это всего лишь одна деталь из всего, что надо сделать. Это всего лишь одна. Да. Сейчас скоро веселиться будут, где быстрее сколько червяков тут. Вообще просто. Им тут работы. Пришли мы за навозом. Нужно обложить навозом цветы. Мы всегда делаем, обкладываем пионы, лилии, тем самым их и удобряем, и прикрываем немножко на зиму. Ну вот как мы делали, в принципе, с малиной на малиновом хуторе. Мы их удобряли. Поэтому надо цветочки тоже удобрять. Каждый год так делаем, и все хорошо. Растут, дают бутоны хорошие. В общем, сейчас покажем, как мы это делаем. Таку вокруг, не верхній лози, а вокруг цього піла банди. Вокруг лози. А вот здесь по краю тоже они растут. А тут вони по краю і це треба заложити. Стукнет. Идите, пожалуйста, господа. Надо шнур раскрутить. Шнур. Это у нас малина, которая не обрезается на зиму полностью. А просто старые какие-то можно проредить. Таня черная кашля. Это какой-то такой сорт, мы даже не знаем, как он называется, нас угостили. Такие, вырезаем, сухие. Щоб вона ріже була. Ще не знаємо, яка вона буде. В этом году пару ягодок было, правда? Она померзла или что? Вона померзла.
Для себе там не треба, щоб вона була там така велика. Є така, що дуже пахуча. Матроскін. Тікай, не підсаджуй лапу, бо дріжу. Ну, дурень. Щекну і все. Сунеш якраз. Будеш інвалід. Тут у нас растут эти лилии, которые желтые, пахнут вечером. Такой навозик самый питательный. Ну да. Тоже прям перегной. Ты же разбираешься в навозе, мама твоя сказала. Вообще профессионал навозный просто. Я уже даже червей копаю с одного прокопа, просто так прошелся. Ага, тут чернее, тут рыхлее, тут мягче, тут больше влажность. Один раз копнул, сразу целый банк в черви и все. Так, в этой клумбе вот эти юки обложишь, вот тут на хризантему чуть-чуть, а вот эти вот это тоже лилии. Они тоже цветут, они помнишь, что большие такие лилии? Их тоже вот эти обложить. И там вот между вот этими юки тоже пион. И вот эти юки обложить. И все. Хорошо. И все. Да, не надо сушить. Пахнет? Бо вона вже ефекту немає, тут хіба тільки що на самогонку. Ну, пахне, во. Мята пахнет, да? Я насушила. Ну, так я ж... Я насушила, у меня есть. Каструлю і будеш пити. Ні. Не. А того чого не вбрала старою? То ще ж я там не була. Я тут. Коров нема, навоза буде много. Так. То этим твої свекрухи вот таким надо срезать, эти, Алина. Ну чё, не скучаешь по коровкам? Может, коровку купить? Это вас надо спросить. Что меня Вы не спросить? скучаете? Я не, а я тебе предлагаю. Вот. Ты ж любил какашки покидать. Коровку, это. И будешь как этот показывает, предприниматель. Говорит, я предприниматель, 2 коровы, кабанчик Петюня. Ну, У тебя чем черт не шутит? Кто знает, что будет завтра? да. А корова кормилица. Вот. Да, так что вы мне не надо. У него, когда будет навоз заканчиваться, он тогда задумается. Тебе Будет тут заканчиваться на до вас. пенсии его хватит.
Туда надо заводить. Компот. Ну что ты смеешься? Вот, давай бизнес строим. На И посмотришь, сколько мы заработаем. на Вот червяках? так. А что это? Навоз. Ну, Мішками ж продають. мешками продают. Вот, Юра ж покупал. Такое не купишь нигде. Это Ну, уже так это выдержка. хреной, ты что? Это на вес золота. Ну, Так вы еще на червяках мешок- можете мешок заработать. червонец. А еще надо доплачивать за то, что червяки еще в каждом будут. Ну, а червяки, ну, рыбакам червяки Там будут. еще землю перерабатывать. Да. Ну что? Ты деревешь. Другой подходит, говорит, слышишь, что в тебя, говорит, каждый день доили, а раз в году только осеменяли, ты еще, говоришь, не так рла. Представляешь? Точно. Что должно быть пользы. Дима говорил, два зайца надо убивать. Ого. Урок в подростковой группе идет. Мария Ивановна ведет урок, спрашивает деток. Детки, как вы понимаете, экономика должна быть экономной. Вот ты, Танюша, понимает девочка. Девочка остается. Ну вот как ты понимаешь? Ну у нас был кусочек черствого хлеба, и мама сказала, его уже надо выбросить. А папа сказал, нет, экономика должна быть экономной. Размочить и скушать. О, правильно, молодец. А ты, Вовочка. А мы мамку с хаты выгнали. А при чем же ведь экономика? Я говорю, как при чем? Птичку я уже не сосу, а папка, она же нафиг не нужна. Вирізуєш все, то не буде, нема этого, чим замістити. Ежевику, еще малину устелим. И все, да? Да, Цветы там все. да. Осталась ежевика. Вот только у нас большой вкус на самом деле вот этой ежевики. Это вечные споры в наших комментариях насчет вот этого куста. Кто-то пишет, вы ее съедаете, когда она еще не дозревшая. Кто-то пишет, она такая всегда. Она на самом деле, если она перезреет, она превращается в кашу, и ее вообще тяжело с косточкой есть. Поэтому Это такой сорт, это просто такой сорт. для Она консервации. кисленькая, в ней внутри остается косточка. Она очень вкусная. Но с компотом. мы здесь посадили такую, которую кушать, а это на компоты и на варенье. Она вкусная Нормально. для компота всякие, да, ее так невкусно есть сырой, но компоты, варенье вообще Да. класс. Контролирую, чтобы не накосячила баба. Щоб зараз не займати місто лишнього, тому що ж ми ж не знаємо. Если хватает, во, место есть. Во. Ну, Тут его можно посадить. єдину лопату ту желізну ми сюди.
Вот тут так. Ну. Все нормально. Яким коренем, то вже весною. Такого ставити одного, і то, щоб менше було йому. І він буде рости. Ну, еще чуть-чуть. Є корені. А? Там є корені. А, нет, Это ж цибуля вышла. Цибуля. И что делать? Знаєш, я откуда знаю. Яка буде зелена. В декабре зеленый лук перо, пожалуйста. Це вийшов То, что мама Белый. давала. красний, я садила в останню очередь, красний не вийшов. А у меня на хуторе не вышел. А ти заїдь подивися. Не, так мы же были недавно, не было. Недавно я й тут не Так и бачила. он тоже не он только зашел пару дней. Все, на Новый год лук перо. На новогодний стол. Щоб у теплиці, той вирос би. Да? Да? Як він тут вийшов, то в теплиці запросто вирос би. Садим? Зараз. Кинуть? Сейчас я принесу лопату. выходила. Ну, пильні, бо вона щось слабо так росте. то ж. Хозяин. Тоже грязный весь. Да, смотрю. Покажи, яке в нас куриця яйцо знесла. Ты куда? Видишь? Вы На на, ладошку на руку положи. положите, так непонятно. Курица снесла яйцо. Ну, это представь себе. Так это у вас еще ладошка огромная. Ну, На мою ладошку. это, о, как гусиное. Да, как На гусиная. мою Это цілу представь ладошку. себе, это все равно как женщина трое родила. Сразу причем. Не, ну представь себе, Одновременно. ну ты представь себе, ну, это какое иметь надо отверстие, чтобы такое яйцо. Ой, как она кричала. Ти візьми додому і розбий, і зніми, побач, що там. Да. Как Ну она там кричала. два желтка по-любому. А може й три. Ну что такого, сколько я живу, ну сколько мы Ну, делим були з курей. двома жовтками, ну Ну, не не, такі. были большие, но не такие. Я думал индюшие. А индюши, они совсем, это то, что нас... Світ не такий. Во, и смотри. Вот это яйцо. Чтоб такие, Десяточек такой бы, да, чтоб заиметь. такие куры яйца несли все, то ты представь себе. Яичница из 2 яиц С можно. 2 яиц это семья покорная. Ну, да. Как говорил когда-то мне боец, говорит, дембельнусь ну, и разведу курей. И говорю, что ж ты их будешь иметь? Так говорит, представьте себе, курица 4 яйца в день несет. Вот и посчитайте, сколько я буду иметь. Я говорю, где я таких курей видел? Это все ржали. Ну. Так, что, на? Давайте. Тренды продолжения. Мы, короче, на улице, ну, все закончили, все подстелили, все убрали. Баба сказала, все, к зиме готовы, останется привезти только на голубику Опилки. Но это уже, наверное, на следующей неделе. А сейчас продолжаем заниматься тем, чем занимались вчера. Там еще вчера не все закончено было просто. Это только один элемент из... Да. Ну и веночек, да, мы на окно еще Да. забрали. Сейчас.
Ну, сын обеспечивает музыкальным сопровождением. Что мы делаем? Никто даже догадаться не может. Пеним ведро, пихаем тряпки в трубу. Я надеюсь, что получится красиво, но не зря. Я тоже надеюсь. Не столько стараний, что, зря что ли? Погода вообще непредсказуемая. То тепло, сейчас уже какой-то дождь моросит, ветер поднялся. Но окнами нужно заниматься, потому что уже давно лежат. Чем-то они тут таким заделаны, что я даже не знаю. Вместо герметика какой-то раствор, что это такое вообще, я не понимаю. Попробовал я вот этот пластилин, там не знаю как он называется, он уже супер твердый, пройти фрезой. И фрезой у меня не очень хорошо получилось. Почему? Потому что она, короче, ее фиксируешь, но она слетает. И вот так вот получается, она много где слетала, здесь слетала, вот где-то здесь слетала, вот здесь слетала. И получается так, что по готовому окну, вот для того, чтобы позбивать вот эти вот такие, ну, скажем так, сопли, фрезой не получится. Если изготавливать новое окно, то как бы да, ты отмерил себе и пошел фрезой вырезать. А по-старому это и высоту тяжело угадать. Я тут ямки, кратеры повырывал им. Поэтому буду потихоньку отбивать, очищать где-то ножиком, где-то там отверткой. Это будет удобнее и легче мне потом будет. В общем, я только испорчу фрезой. Тем более опыта хорошего еще у меня нет с ней работать. Смотри, есть такой уголок, можно линию отмерить, чтобы ровно. О, что ровно, ничего себе, ты так ровно отмерил. Вот, чтобы не потеряться. Вот так вот. И вот по этой линии отрезаю. Все, учись. Первый раз. Легко не дастся. Много ошибок будет. Ну да.
Это расчет был на то, чтобы полегче окна достанутся. Так а их там еще чем-то так примазали? Ну, что-то как будто бы... Баба говорила, это такой пластилин был когда-то. Но он уже просто камень, он еле ломается. И он тут, короче, так поприлипал, что ну, я не знаю, что тут будет. Чтоб я рамы не попортил. Ну, стекло просто ломается и все. У нас вот это второе окно, которое внутри дома ставится, оно уже у нас одно, да, такое испорченное, Ну, вроде, да. побитое. Мне кажется, что я нигде так не Так видела. хорошо, что одно такое. А на форточках, которые, ну, уже внешние, там вообще такого нету, да? Там штапики просто забиты. Да, да, там вообще не облеплено. Поэтому с одним этим, наверное, помучаюсь, ну, как я Наверное. думаю. А дальше, я думаю, что все получится. Нормально. Старался так. Молодец. Терпение и труд все перетрут. Все, друзья. Окошко готово максимально, насколько это возможно. Я повыбивал, повышкребал этот пластилин. Всю ее зачистили. С одной, со второй стороны вот такая вот красивая рама уже получается. Остается только вырезать окошки, вставить, штапиками забить, просиликонить. Наши котятки портили наше произведение искусства. Рисуют свои рисунки. Ну, они тут постоянно сидят, они приходят домой, поели, и все, и на подоконник в комнату. И тут вот они, и Николь тут же подрисовывает. Где-то хвостом, где-то носом, пошкребутся, уже чуть подпортили. Надо
Надо подвосстановить. Может восстановить, и у нас же другие окна надо в кухню украсть, я хочу. Так что, короче, еще занимаемся, полный вообще масштабный дизайн у нас идет. Я сейчас еще что-нибудь придумаю. Не надо. Надо. Готово. Ай, как красиво. В общем, Ближе к стенке, да? наверное. В общем, места еще на крыльце много. Мне еще надо. Можно? Ты воплотишь мою мечту, да? Давай сейчас с этим определимся, так? Да. Супер. Супер. Где мой новогодний капучино? Пошли сделаю. Я блинчиков приготовила, пока ты тут занимался, да. Слушай, ну как настоящая пена получилась. Ну да. Кофе на завтрак. Спасибо. Мои дизайнерские мечты воплотились. Я рада. Я тоже рад, что ты рада. Пошли, а то холодно уже. Пошли. Уже на улице темно. Мы перешли в дом. Чтобы установить нам по вот этой стене, где будет стоять холодильник, духовой шкаф, кухню, нам нужно вот эту розетку перенести вниз на высоту от пола 40 сантиметров. Вот так вот. Потому что не станет фасад, наверное, шкафчиков. Нет, он сказал, что типа не станет духовой шкаф, нормально вилка будет мешать. Там как раз типа на уровне Да, духового точно. шкафа будет эта вилка, но лучше типа снести, чтобы не прижималось ничего. Да, поэтому верх розетки должен быть вот так вот. Вот так, это верх розетки. Вот так они должны установиться. Верхний край мы уже отмерили, вот это ровно 40 сантиметров. Сейчас нужно определить 4 сантиметра, это середина, сейчас проведем. И 4, короче, 4 на 4. Сейчас мы отмерим края от середины, потом 4 на 4 в каждом квадрате серединка, и тогда у нас точно будет как надо. Прям, вот он написал 40 сантиметров, 40 сантиметров. Может, ему прям надо 40, чтобы было пока. Пока ты там делаешь, мне нужно сделать на завтра 2 заготовки. Первое, это будем готовить вместе с вами очень вкусная печень, называется по-французски. Сегодня надо подготовить. И я хочу сделать желе мозаика. Я думаю, все знают, ни для кого это вообще секрет не будет. Но сегодня надо сделать заготовки, чтобы завтра все это делать окончательно. И на тот рецепт, и на этот.
Хозяин. Матроскин. Матроскин. Ты хозяин? Кс-кс-кс. Ты розетки делаешь? Так. Ну, стали они идеально просто. Вот так вот. Будут 3. Но это я сейчас пока подмерил. Потому что вот так вот еще нужно пропилиться. Для того, чтобы ложить сюда провод. Потом это замазать, заштукатурить. И тут соединить. Я такой хороший ваговский соединитель купил. Мы его сюда пустим и провод здесь уже от середины разведем. И она говорит, ты что, будете в цвет покупал? Я даже не задумывался. Все равно видно, Он говорит, не смотри, будет. какие зеленые, не соединяются. Я говорю, что, в цвет что ли покупал? Да. Видно не будет. Помощник. Смотрите какой. Сам карандашом. себе за ухо засунул. Ага. О, за ухо. Все. Шарит. Где? Я разлила вот так вот, чтобы поменьше было. Мне надо их будет нарезать на кубики. Угу. Вот. Посмотрим, как застынет. Если застынет сегодня, мы доделаем. Ну, не факт, что оно застынет. Посмотрим. А если нет, то уже завтра. Сделаем мозаику желе. Начали делать розетки. Там закрываем, тут закрываем, там, слушай. Слышите? Что там шипит? Мы подумали, проводка коротит где-то. Ходим, ищем. Это вошло. Видно? Да. Бурлит. Я уже говорю, что это? Это промывка. Я Стой. пистолет когда промывал, вот это вот осталось. А мы и туда, и сюда. Что такое происходит? Все. Провод заложен. Я не штробился, я просто взял, болгаркой пропилил, выбил и все. Сейчас шпаклевкой мы все замажем. Розетки уже практически готовы. Поэтому остается подождать, пока все засохнет. Это моя кружка. Эту штуку. Все, друзья, у нас вечернее чаепитие. И встретимся уже завтра.
готово. Осталось засиликонить и штапиками забить. Вот чуть-чуть помучился, правда, но сейчас расскажу почему. Есть, ну как минимум я знаю, два вида стеклореза. Один алмазный, он такой тоненький кончик, а второй простой, вот на колесиках. И, возможно, если маленькие какие-то кусочки надрезать, там сантиметров 30, то вот может быть и алмазным лучше, но не факт. Им надо уметь, то есть если без опыта, алмазным лучше не пробовать, потому что я очень много стекла попортил. Им надо, походу, очень быстро провести. Ну сколько быстро? И так ты быстро. Ну, я не знаю, у меня вот он ломались в середине в основном, хотя я быстро проводил, не останавливался нигде. Но надо, может, еще быстрее или не передавливать, не знаю. А этим 3 раза вот я шух-шух-шух провел, чик, и спокойно отрезал. Ты сейчас сделал 2 Я стекла для за фоточки 3 минуты. Очень быстро сделал. А когда алмазным вырезал, у меня не получилось. Только Поэтому, зря время потратил. если вы новичок, лучше простым стеклорезом. Алмазный не берите. Ну, есть вот такие вот места. Это я уже купил шпаклевку по дереву. После того, когда установлю окошки, штапиками забью, нужно вот эти вот части зашпаклевать. И вот там еще. Наше желе уже сегодня застыло. Теперь нам надо сделать следующее. Надо оставить желатин набухать и смешать сметану с сахаром. Наше желе вот это вот нарезать кубиками и потом все собрать в мозаику. И получится десерт. Кстати, очень, правда, расходится на Новый год. Как вот такой десерт, что-нибудь сладенькое. Желатин мы сейчас оставим набухать на минут так 40, а потом его будем кипятить. И сейчас мы забьем сметану с сахаром, чтобы сахар наш растворился, и вот это все сейчас подготовим для того, чтобы собирать уже сметану, заливать. Все. Мы наше желе вываливаем. Почему? Потому что в эти пиалки я буду назад собирать. Мы сейчас по цветам аккуратно нарежем. Все разложим равномерно по пиалочкам. Вот, и зальем потом нашей сметаны. Как вот все набухнет, все мы сварим. Поэтому мы сейчас это все подготовим. И чтобы оно было красивое, разноцветное в каждом, вот мы в каждую пиалочку квадратики разные насыпем. Все разноцветные мы разложили по пиалкам.
Как красотища получилось новогоднее. Ждем готовности этого желатина, чтобы добавить его в сметану. Было много комментариев насчет того, что ребята, попортите стол. У нас здесь вот такое вот жидкое стекло на нем, которое очень сложно порезать. Поэтому если мы работаем просто на столе, не переживайте, вот оно защищает. Сейчас пока ждем наш желатин, время зря терять не будем. И сделаем печень по-французски. Это такой рецепт интересный. Вот как мясо по-французски есть, так мы сделаем печень. Вот. Да, мы хотим сейчас попробовать, и делать ли на Новый год такое. Мама потому что моя... очень интересное такое название. Да, мама моя делала, сказала, очень вкусно. Честно, мы не пробовали, мы не знаем. Будем вместе с вами сейчас дегустировать. Поэтому я просто получила ЦУ, как надо это делать. Вот, и сейчас будем вместе с вами делать. Но я думаю, что это будет очень вкусно. Смотрите, нам надо печенку нарезать вот на такие кусочки, как мясо, на такие стейки. И нам их надо отбить с двух сторон. Я для того, чтобы не летело это все по кухне, вот взяла пакет, накрываю пакетом и все везде чистое. Мы сейчас отбиваем и начинаем нашу заправку. И у нас до вечера оно будет мариноваться. Вообще можно оставить на сутки в маринаде, ну вот в этих специях, что мы сделаем. Можно там буквально на полчаса и делать. Но мы сейчас утром заправим и к вечеру на ужин себе пожарим. Я считаю, что это такой вот будет необычный вариант печенки, что, я думаю, стоит это попробовать каждому. Чайную ложку соды. Сода для того, чтобы печень стала мягче. Она будет такая, как структуру поменяет, да, она станет воздушной. Нам надо сода, нам надо яйцо и специи. И все. Пока нам больше ничего не надо для маринада. Все по вкусу. Кто какие любит специи, добавляет сам. Это уже дело каждого. Но из таких ингредиентов сода и яйцо. Сейчас мы с вами разобьем и посмотрим же, что таится в этом огромном яйце, которое курочка нам снесла. Я думаю, всем интересно. Да. Все, вот так вот мы заправили, а яйцо это для того, что дальше, когда оно постоит,
Я буду обжаривать каждый кусочек в муке, чтобы он запечатался. И, ну и получается, нам не надо будет его окунать в яйцо, там, в муку. Все сразу. Просто мука и обжариваем на большом огне. Вот смотрите, у нас уже все полностью. Видишь, как набух желатин. Теперь его надо поставить на огонь, чтобы он растворился, но самое главное, чтобы он не закипел. Поэтому это недолго, быстро все растворяем и будем смешивать со сметаной. Все, убираем нашу красоту в холодильник. Я думаю, что мы уже вечером сможем попробовать. После печенки. Да, все так переживают, что ты худеть собрался. Все нормально. Он контролирует порции. Я перестал ночью есть. Ну да, Это уже начало. Что все убираем. Была небольшая пауза, нужно было съездить в город. Сейчас продолжаем заниматься окнами. На сегодня обязательно нужно их посадить на силикон и забить штапиками. Да, имеет вид уже. Как покрасим. Все, осталось совсем чуть-чуть. Раз, два, три, 4 маленьких штапика. И, в принципе, окно закончено. Завтра мы его покрасим. Я завтра начну делать форточку. Окна уже, которые внешние. И я думаю, что в следующий раз, когда мы поедем на хутор, мы уже один комплект установим новый. Свежий. Я надеюсь. Все так долго, да? Это эксперимент. Просто это экспериментальные окна. Как вырезать штапик правильно. Как я учился стекла резать. Теперь у меня получается нормальным стеклорезом. Поэтому дальше должно быстро получиться. Но завтра еще ремонт будет. Там нужно всю нижнюю часть сделать. Но я думаю, что все получится. Короче, к концу ты будешь ас. Можно будет, еще будет освоена одна профессия. Оконщик. Стекольщик. Стекольщик, оконщик. Ладно, давай я заканчиваю. Ты уже там что-нибудь приготовил? Я тебя жду. Уже готово, что ли? Ну нет еще. Хорошо. Еще нам сегодня супер важное дело Доделать. Печень по-французски. Да. Так что попробовать пошли. для того, чтобы вы приняли решение, и мы приняли решение, делать ли на Новый год такое блюдо. Ладно. Все, нет. Не отвлекай меня.
Так, смотрите, нашу печенку мы просто обваляли в муке и поджарили с двух сторон. Я ее, никак не тушила, просто чтобы прихватилась. Сейчас сделала такую минимальную сеточку, у нас постный майонез. Просто для немножко сочности. И я пережарила на сковородке предварительно грибы, лук и морковку. Все посолила, поперчила, но все по вкусу. Сделала так, как любим мы. И сейчас эту начинку я буду выкладывать на каждый кусочек. Мы поставим в духовку, и буквально за пару минут до готовности мы сверху уложим сыр. У меня и такой натертый, и пластами, как мясо по-французски. Поэтому и называется печень по-французски. И печень готовится очень быстро. Ее нельзя передерживать, чтобы она не стала сухая. Где-то минут 15, максимум 20 в разогретой духовке. Для нее будет достаточно. А тебе с каким сыром? С белым. Этот? Да. Приступаем к дегустации. Даже Тимур с тобой будет пробовать. Печенку. Это что-то. Значит, по запаху она вообще просто, да, Тим? Так, бомбезная такая. Поэтому сейчас мы пробуем. Я думаю, что она будет очень вкусная. А у меня желе. Ты ножом кушаешь, идет получается. Что, Тимур, давай. Знаешь, она такая мягкая. Она вот просто вилкой ломается, как будто котлета. У нас минус 1 пациент. Тимуру не зашло. Да. Дети. Я бы в детстве тоже такой не ел. Кто будет печенку есть? Да. Но она действительно вкусная. Она по-своему класс. Она полностью пропиталась. И я тебе скажу, что мясо по-французски это вкусно. И печенка по-французски это тоже очень вкусно. Видишь, печенку еще надо подумать, как приготовить, чтобы скушать. Печенка очень полезная. Ее надо кушать. Поэтому, как вариант, Вот. разнообразить. Если кто-то там не любит, знаешь, типа, вот котлета из печенки. Оладушки. Они вкусные. Они вкусные, но они не такие вкусные. А вот это вкусно. Очень, действительно. Мне кажется, знаешь, что еще будет очень вкусно из куриной печени? Это у нас свиная. Кто какую любит, говяжью, свиную, но я думаю, будет очень нежно вообще прям из куриной печени или индюшины сделать, да? Она же То есть она же разная. Ну, это тоже вкусно. Ты прям резал так вилкой. Так она вот просто вилкой ломается. Она такая, она воздушная такая. Очень вкусно. Она не сухая. Она так все вместе вкусно. Правда? Вообще. Я печенку ем. Но так вообще вкусно. Поэтому готовьте. Для разнообразия, особенно тем людям, которым необходимо есть печенку, по показаниям медицинским. Но так вот разнообразить будет вообще супер.
Тоже очень вкусно. Чуть-чуть надо было больше сахара в сметану добавить. Ты ж худеешь. Да, потому что я худею. А если вместо к сметане еще творог добавить? Да, наверное, можно. Будет тоже очень вкусно. Сейчас все подписчики за тебя переживают. За твою диету. Я после 6 не ем. Все, друзья, будем на этом заканчивать серию. Хочешь попробовать? Не пробую. Вот такая вот она у нас получилась. Мы снова провели ее дома, потому что дома очень много дел. Нужно перед Новым годом закрыть все свои недоделанные дела. Поэтому на хуторе, может, в следующей серии появимся. Может, через, еще не знаю. Дел дома тоже очень много. Поэтому все подписывайтесь на нас, ставьте лайки, пишите комментарии. А мы всех любим, всех обнимаем. Всем пока, до новых встреч. Пока-пока.